Заяви ветерана російсько-української війни та блогера Валерія Маркуса, він такий достатньо відомий. Він зокрема в своєму інтерв'ю сказав, що росіяни знали про контрнаступ Валері... у 2023 році. У них були всі документи, але тоді головнокомандувач Валерій Залужник прагнув слави. Він натякнув, що, начебто, залужного намагалися відмовити від реалізації цього плану однак він не дослухався до порад. І Маркус каже, що якби. Начебто заложний сказав, що кращого плану у нас вже не буде, а коли запитували про план Б, то якби відповіді не було. Роман Григоровичу, на ваш погляд, ось ця заява, ну, тобто ми вже починаємо якби з'ясовувати, що відбувалося, чому шукаємо винних чи про що ця історія? Ну при аналізі, допустимо, то дій, треба знати повний базовий план, як мінімум, раз, старої можливості. и наполнение этого плана. Дело в том, что любые наступательные операции планируются на боевой радиус тех средств поражения, которые у вас есть. На 23-й год из планируемых средств поражения, которые мы, ну, на, мы рассчитывали, что у нас они есть, по крайней мере, или там должны были подойти. Максимум, что подошло, это дальние средства, вернее, средства поражения армейской орды. Все. Почему наступление там в третьем году продвинулось на 15 километров? Да потому что это боевой радиус работы основных средств именно армейской артиллерии. Все, авиации ж не было. Для того, чтобы выйти, выйти на Токмак или выйти там на Белитополь, выйти на Азовское море, для этого надо было достаточное количество авиации о которой все рассказывали, которые показывали платочки. Вспоминайте, платочки Су-27 где-то там падали, летели F-16 прям толпами к нам и так далее, и тому подобное. В информационном потоке это все подавалось, а на самом деле мы самолетов не получили. Остановили передвижение самолетом, только дали по большому счету, подали то, что дали. То есть дали в основном там часть танков, техники, боеприпасов, артиллерии, но это все только на дальность 15 километров. Вот то, что мы и прорвали, то есть то, есть то что и продавили тогда на тот момент. Не получается без авиации, без достаточного количества ракетного вооружения. Ракеты когда дали? Ракеты зашли в октябре ноябре, хотя обещали их там в начале весны поставить и так далее и тому подобное. То есть получается контрнаступление, которое планировалось и запрашивалось за с достаточным количеством сил средств, оно началось без этого количества сил средств. Другое дело, что не надо было его начинать. Это другой вопрос. Вот, но здесь уже вопрос, конечно, к политическому руководству, которое толкало в спину военных, к нашим партнерам, которые тоже толкали в спину. Они же нам что-то дали, дали не все, дали, дали, дали что? дали продвинуться на 15 километров. То есть тут чудес не бывает. Поэтому и, допустим, какие-то прогнозы, которые были в 2023 году, они завязаны были на той, той информации, которая была в свободном доступе, в информационном потоке. То есть и исходя из тех определенных форм, формульных расчетов, которые должны были бы делаться, если бы у нас было все то, что мы заказывали самолеты, ракеты и так далее и тому подобное. Да, в 2023 году, если бы у нас хотя бы было пару бригад самолетов с достаточным количеством вооружений и достаточное количество ракет, тех же атакамсов, даже 100 мильных под 160 километров, мы были бы на Азовском побережье. Но ну, однозначно бы были, потому что у россиян сил средств, допустим, противостоять авиационной атаке абсолютно не было никаких. Как, кстати, и сейчас у них. То есть если достаточно серьезно подготовлена авиационная атака с тем количеством вооружений, которое должно быть для этой атаки, тут очень важно, что надо понимать. У россиян нет никаких сил, средств для того, чтобы остановить ее с выходом на Азовское море, так как ширина сухопутного коридора на данном этапе до сих пор недостаточно для его удержания. Вот те, кто разбирается, ну просто для понимания процесса, ракета «Харм» у нее 150 километров по дальности. То есть грубо стоящую где-нибудь в Бердянске или в Мелитополе зенитно ракетный комплекс, а дальше они просто не смогут стоять, там же Азовское море. Эта ракета «Харм» минусует, когда начнется, допустим, авиационная атака. То есть, То есть почему россиянам-то и надо захватить Запорожскую область, часть юго-восточную часть той же Днепропетровской области, там до Покровска, область, области, чтобы вот эти 150 километров могли они разместить вот ракеты «Харм» спрятаться за счет дальности, то есть чтобы можно было разместить хотя бы на Азовском побережье достаточное количество систем противовоздушной обороны. И понимая вот все эти формульные вещи, на данный момент можно четко сказать, в 2023 году выполнили боевую задачу по, прорыву российской линии обороны ровно на то количество километров, на которое доставала армейская артиллерия. Ну а сколько мы прошли? от Орехова в сторону Токмака. Там километров 15 продавили россиян, все и стали. А вот что дальше надо было уже работать авиацией, ракетами, которых просто тупо не было. Потому сказать, что тут залужный, допустим, виноват, не виноват, он как, как, как командующий должен просто настоять на том, что ну, наступательных операций в том виде, в котором там распланировали и запросили технику, ее просто не будет. Будет вот такая вот 15-километровая попытка продвижения, не более того. Так если это уже понимать, но ну, это, мы это сейчас уже понимаем, то, что, понимаем, что не было ни самолетов, ни ракет, тогда вот это 15-километровое наступление, ну удалось. С этой точки зрения можно говорить, что удалось. А то, что планируемое наступление с разрезанием сухопутного коридора, с выходом на Азовское море, и не могло удаться, потому что не было самолетов, не было ракет, ну это тоже сейчас только можно сказать. Ну, потому для того, чтобы там не то, что там обвинять, а просто даже анализировать некоторые вещи, потому что обвинение это все-таки судебная тема. А, анализировать некоторые вещи надо просто понимать, что в 2023 году это точно 100% сейчас уже можно сказать. Нам просто не дали того, что мы просили. Причем не дали, самое интересное, наши американские в основном партнеры прекрасно понимают одну вещь. Если бы они дали то, что запрашивал, запрашивал Залужный, мы бы вышли на Азовское побережье, россияне убежали с Крыма. Вот что они знали. Вот они четко это понимали, что никто там не остановился на Азовском, потому что пошли бы дальше в Крым, а у россиян была бы проблема. С Азовской побережье, достали бы до Керченского моста, разместили бы его какой-то матери. Ну вот примерно так. То есть, естественно, просто тупо никто ничего не дал. Дали возможность россиянам укрепиться, дали возможность россиянам выполнить определенные задачи, допустим, для расширения коридора и так далее. А дальше уже сейчас уже маем то, Хотя на данном этапе та же самая картина. Если будет достаточное количество авиации и ракет, мы пересечем и растечем и сухопутный коридор, потому что он до сих пор еще до 150 километров. Да, еще километров 50-70. И Крым же никуда не денется. С двух сторон морем окружен. То есть это тоже оперативный котел. И ждем, ждем работу по Крыму. А мене Григорович, тоді в мене два уточнюючі запитання. Якщо якби не було тоді необхідної кількості, а чи треба було пробувати, на ваш погляд, і тоді виходить, що не дали тоді, як ми кажемо про авіаційну підтримку, але виходить, що не дають і зараз. Нема ж цієї необхідної кількості складової? Так само інтересно, що самоліти так -то передають, тому що в Європа ж нам передають. То есть нам же Америка самолеты не передает. Там европейцы передали самолеты. Но здесь, где американцы вмешались, там они просто не дают нам ракет к этим самолетам. И все. То есть до сих пор Америка не дает нам, и та администрация сопляжуйная, и эта клоунская, не дает нам средства поражения к тем платформам, которые нам передали. И мы, в принципе, этими самолетами, летающими платформами, ведь называется микроскопом гвозди, забиваем, гоняясь за шахедами. Все. То есть до сих пор Америка нам не дает разгромить российскую армию. Боится. Я не знаю, что они боятся. Это их, конечно, проблемы, их завязки с Россией. Но они конкретно боятся удара по сухопутному коридору, давая возможность, смотрите, что Трамп делает, вся эта трамповская администрация. Они дают возможность россиянам расширить сухопутный коридор до, до как минимум 150 километров, до вот этой необходимой ширины для того, чтобы можно было ПВО серьезно там создать. То есть, можно говорить о том, что да, до сих пор нам, американцы, сначала нам грубо, не дав возможность взять там Гриппенов, подсунули F-16, а потом, естественно, завязав практически всю, на, всю нашу авиацию на F-16, прекратили поставки средств поражения для этих F-16, не дав возможности нам расшириться за счет европейских самолетов. Роман Григорочу, тепер про те, що власне куди ми рухаємося далі? і Що з нами буде про виклики і загрози? Ми бачимо, що росіяни активно б'ють по нашій енергетиці, зокрема Чернігівщина, Сволотич, там навіть Чорнобильська АЕС була так ті три години. Все це тривало, і досі там є проблеми із постачанням електроенергії. Крім того, дещина там 50 тисяч споживачів сидять без світла. Сумська область теж місто Конотоп без світла. Все це чи тоді ми були готові? Мы не готовы тогда, как бы, до всех этих викликів или почему мы имеем такие последствия? Плотность огня большая у россиян. Угу. То есть количество средств поражения, которые россияне сейчас используют, оно превышает коэффициенты предотвращения наших систем противовоздушной обороны. У нас плотность недостаточная Это ПВО и нет фронтальных ПВО практически, ну и противобаллистическая защита сейчас полностью-полностью все прикрыть не может. То есть и, и самое основное. Не бьем зеркально. Говорить говори. Видосики показываем, анонсики показываем, гундосики разные с, с увещеваниями о том, что ответим, настучим, добежим, отминусуем и так далее, тому, тому подобное. А ничего ж не делать. Трендеж идет, этот артистический трендеж. А действий никаких нет. То есть взяли уже моду у Трампа, называется. Пробалаболить, а там хоть не расцветать. Потому пока не будем бить зеркально. Причем не просто зеркально. Зеркально умножить на 10. То есть вот только в таком случае, потому что Россия в 10 раз нас больше по разным позициям. Потому здесь надо вот такие зеркальные удары, умноженные на 10, естественно, наносить. Потому и будут дальше наноситься удары по нам. А этого зеркального ответа нет. Разговоры есть, анонсики есть, гундосики есть, виндосики есть, а ответа реального нет. Почему нет ответа? Нечего. про прогундосили, седьмой год гундосят, а ни одной ракеты на Москву так и не полетело. Ну, что тут непонятного? То есть они не способны их производить. Не способны в достаточном количестве. То есть это э, эти товарищи артистического пошиба эти специалисты разговорного, разговорного жанра, они в войне ноль полный. Почему? Потому что нет базового военного образования. И в производстве полный ноль. Почему? Потому что это производство это не деньги попилить. Производство это целые, целые цепочки, особенно если это ракеты, допустим, разного уровня, хоть крылатая, простая, хоть сложная баллистическая ракета, особенно большой да. И это совсем другой подход. Это, это не сыграть великого кормчего на сцене. Это другое, это его, его прожить надо. Но для того, чтобы стать руководителем, надо с самого начала это делать. То есть это надо с базовым образованием по определенным видам это его иметь, а потом только пройти определенный путь по этому направлению. Но это, это жизнь прожить надо. Это не сыграть, это актер сыграть может без проблем. Вышел Хороший актер, если он профессионал, он сыграть может кого угодно, но он, если вы ставите сыгравшего руководителю предп... руководителя предприятия на сцене или в фильме, в кино, актера, если вы его поставите руководителем предприятия на настоящем предприятии, он его угробит на второй день буквально. То есть у нас вот эта проблема большая. Играют у нас все хорошо, у нас все актеры, куда ни плюнь, обязательно в морду лица актера попасть. А ни одного профессионала практически нет, потому что ракет нет. Я же почему об этом говорю? Если бы э, были ракеты, не было бы этих вопросов. И не было бы э, ударов по нашей инфраструктуре. Почему россияне по ней бьют? По одной простой причине. прекрасно знать, что по ним ничего не бьют. В каком в режиме, то есть почему это происходит? Не как-то как говорили. Это либо э, по недомыслию, либо по скудоумию, либо по злому умыслу. Так вот здесь, вот, вот здесь надо разбираться. Кто должен разбираться? Разбираться должны исследователи контрразведки. Почему? Потому что война есть. Ну, то есть это уже против государства, как минимум против государства преступлений. Без Сергій з позивним флеш він каже про те, що росіяни зроблять із прикордонних регіонів 20-50 кілометрову зону непридатну для життя і будуть вражати ну, якби все окрім енергетики і іншу інфраструктуру. Але ж тут гра двох, ми ж те саме в принципі якби в нас були можливості, могли зробити ну якби доказ тому ситуація в Білгороді нещодавно у ураження ТЕЦ. Ну так и есть, нам тоже надо эту структуру. Ну как-то помните несколько лет назад вы меня спрашивали, а что надо сделать для того, чтобы обеспечить Харьков хотя бы системой ПВО, и обеспечить его от удара, то есть прикрыть его от удара. Мы тогда сами говорили, да надо отодвинуть линию границ, линию фронта до Белгорода, километров 80-90, то есть на дальность полета Кабов. Вот если сейчас у россиян Кабы уже до 100 километров идут, так тогда от Харькова должно быть это практически практически до Белгорода. То есть, естественно, для нас, для того, чтобы Махатькова могли защитить, что мы должны сделать? Мы должны эту зону обеспечения, зону безопасности до Белгорода дотянуть. До Белгорода, до Курска, это если по суммам, та же самая картина, до Курска, ну а по сторону Чернигова там до Брянска нет смысла тянуть. Но, по крайней мере, километров так под 70 надо будет, 80-80 надо в сторону Брянска также же Потом, после освобождения Донбасса, это та же самая картина, в сторону Воронежа, в сторону Ростова, за Ростов, там, Ростов рядом практически с нашей границей, госграницей. Потому эти действия, в принципе, то есть с точки зрения теории и логики, они правильные, и с одной и с другой стороны. То есть одна и другая сторона будет пытаться эту зону, там не 30 километров, она должна быть примерно 100 километров. Это как раз дальность работы авиационных средств поражения уровня тех же авиационных бомб, планирующих авиационных бомб. То есть, вот эта 100-километровая зона. Весь вопрос, на какой стороне она будет. Но ну, она будет на нашей 100-километровой стороне, или она будет на российской. То есть для нас важно это, чтобы была на российской стороне эта 100-километровая зона, почему мы и бьем сейчас по Белгороду, будем бить и по Курску, и по Добрянской, и до Воронежа и до Ростова доберемся? А россияне будут делать то же самое в наших столбах. Потому не 30 километров, а километров 100-600.